24 июня. Это середина лета. Вот, поэтому я приехал вот в Чувашию, солнце. И пусть день рождения этой замечательной республики будет солнечным, радостным, чтобы люди почаще и побольше улыбались и радовались, что есть солнце. У меня даже есть такой стих. «Ах, Россия, моя Россия, непонятная никому, солнцу радуйся в небе синем, не проваливайся во тьму». Счастья, радости, любви, здоровья. Ой, и мечты. Мечтать, мечтать, еще раз мечтать.